Зачем покупать квартиру, если можно отнять? Робин Гуд нашего времени – это известный телеведущий Владимир Соловьев. Он предложил изымать дома у покинувших Россию представителей интеллигенции, чтобы создавать крепости для генералов и специалистов оборонно-промышленного комплекса. Своей идеей он поделился в эфире телеканала. Как вам мысль? По мнению ведущего, недвижимость релокантов необходимо конфисковать, чтобы обеспечить безопасность. А генералов надо защищать, говорит Соловьев. Если для этой цели необходимо забрать поселки и дома, оставленные испуганной интеллигенцией, уехавшей за рубеж, ну давайте превратим их в неприступные крепости с особым режимом. Я лично оставлю этот месседж без комментариев. Возможно, они есть у вас. Вера, надежда и легкая ирония помогают нам делать эти выпуски. Спасибо, что смотрите нас. Здесь все новости недвижимости. Подписывайтесь. Увидимся.